Итак, доброй ночи, друзья. Сегодня я хочу вам показать еще один ритуал, но этот ритуал можно провести только людям посвященным. Я вам уже говорила и предупреждала 100 раз, что то, что я провожу, нельзя делать простым людям. Вы, конечно, можете не слушать меня, делать все, что вы хотите. Это ваше право, но потом вы за это можете потерять здоровье, зрение, родных и так далее. Если вы готовы к таким жертвам, то, пожалуйста, без вопросов можете проводить, но не гарантия, что они у вас еще и получатся. Хотя жертвы они у вас заберут, потому что это черные ритуалы, а черные силы очень не любят, когда влезают в их пространство без спросу. Сейчас я хочу показать данный ритуал для людей, знающих. Бывает в нашей жизни ситуации, когда мы не всегда знаем, откуда идут удары. Бывает, что мы очень много очистили людей, понабрали на себя черной энергетики, и нам нужно скинуть причем срочно. Бывает, что много недоброжелателей, завистников. Чем человек ярче, сильнее, тем больше на его голову падает. Это известный факт. Итак, вот интересный такой ритуал. Он древний, может быть, где-то вы и встретите, но там не всегда правильно пишется, как нужно его проводить. Я вам сейчас объясню. Берется сердце свиньи, можно бычье сердце, но сердце свиньи более подходит. Почему? Потому что по физиологическим данным и по схожести сердце свиньи очень походит на сердце человека. А во время ритуалов очень немаловажную роль играет и схожесть, и факторы настроенности человека, потому как это сердце свиньи мы должны в данный момент принимать как за сердце врагов, за их жизнеспособность, за их энергию, как хотите. Черные свечи для освещения просто. Естественно, кто работает с черными силами, кто чернокнижник, они чаще всего используют черные свечи, хотя можно и белые где-то отдаленно в углу поставить, ничего в этом такого нет. Просто для декорации, для освещения. Самое главное не переборщить, не превращать это в такое представление шоу. А если для вашей настройки помогает вот эта вся декорация, то почему бы и нет? Однако хочу вам сказать, что все гениальное просто. И самые сильные страшные ритуалы проводятся в такой непринужденной обстановке, в халате с растрепанными волосами. И вся суть это в силе воли, в разрешении. Итак, нам понадобится свиное сердце и 9 игл. Видите, я вот расположила, вам покажу. Вот. И также желательно, чтобы черная свеча была из воска. Маленькая свеча, можно и большую, но из воска. Она должна стоять впереди. Берем каждую иглу, подносим к пламени черной свечи, втыкаем в сердце, называя те слова, которые я буду говорить. Этот удар идет всем врагам. Если у вас есть определенный враг, о котором вы знаете, который вам просто мешается под ногами, не дает жить, то после того, как вы это провели, постарайтесь закопать сердце ближе к его дому. Если вы не знаете или нет возможности закопать, или он живет в квартире, и поэтому, естественно, там много людей, постарайтесь кинуть это в мусорник или куда-нибудь в их район. Но если и этого не знаете, то в конце ритуала отнесите и закопайте где-нибудь подальше, либо киньте в какой-нибудь водоем. Объясню почему. Потому что мы должны, я уже объясняла, своими действиями, своими работами не причинять никакого неудобства окружающей среде, а бродячие собаки, кошки могут вынуть это мясо, съесть, пораниться иглами. Мы должны об этом тоже думать. Этика, тактика, она никогда не была лишней. И любой правильно работающий практик заслужит уважения людей. У него не будет базарной обстановки, ходьбы бесконечной, криков и так далее. И чем меньше мы причиняем неудобства окружающей среде, тем больше к нам хорошего отношения. И в нужный момент, тем больше о нас хороших отзывов. Это просто учитывайте всегда. И в вашей работе, и во всем остальном. Жить так, чтобы другим не мешать жить. Вот
я вам уже объяснила. И если у вас очень сильная такая запущенная ситуация, то можете это сердце, вот с этим сердцем делать 3 дня. То есть сегодня, завтра, послезавтра. Как это делается? Вынимаем иглы, снова подводим к пламени свечи, снова говорим эти слова, тыкаем туда и снова прячем 3 дня подряд, тогда у вас более такой сильный удар идет. Хотя, честно говоря, удар идет и в первый день уже. И это лично мной проверено. Не буду говорить, каким образом, но просто оно действительно мной проверено. Как это быстро действует, как быстро бьет. И причем это ритуал справедливости. Если человек перед вами не виноват, ему ничего не будет. А если человек действительно что-то делает, замышляет, говорит, как бы мешает вам жить, то удар будет однозначный и очень быстрый. Тут не нужно ни фотографии, ни имя врага, ничего не нужно. Это удар тем, кто против вас действует. Действует несправедливо, еще раз скажу. Если справедливо, то им ничего не будет. Если вы заслужили вот эту кару, да, если вы перешли грань дозволенности, то ничего не будет. Если несправедливо страдаете, то будет и... Уверяю просто. Но это проверено не раз и не два. Вплоть до того, что просто люди уезжали черти куда, уматывали, убирались, пропадали. И это все, весь кошмар, цирк и ад заканчивался, скажем так. Итак, начнем. Вообще заговоры лучше переписывать, если наизусть не получается учить. Наизусть иногда, знаете, хоть мы и знаем наизусть, но лучше как бы на всякий случай перестраховаться и иметь рядом написанный текст, мало ли что будет. Итак, значит, какой рукой вам удобно, это не имеет никакого принципиального значения. Берем, накаляем иглу, втыкаем сюда и говорим. Это тому, кто глазом метил. Это тому, кто порчу пустил. Это тому, кто зло совершил. Эта игла пронзит твое сердце. Эта игла прижмет его вредный язык. Эта игла укротит его злобную мысль. Прям током бьет. Как от живого сердца, верите? Злая мысль, вернись. Смертная сила, возвратись. Черный глаз, сомкнись. Да свершится сказанное. Заклято. Материя должна быть темная. Желательно не ваш платок, не ваш головной убор, а совсем левый материал. Например, черный материал.
Вот здесь есть черный материал, уже закапанный свечами. Но это не имеет никакого такого значения. Это можно спрятать. Сделать мне можно и завтра это, и послезавтра. А потом сделать, как я вам уже сказала. Сердце можно хранить в холодильнике, чтобы, естественно, не было всякого всего. Вот это, казалось бы, простой ритуал, обряд, он очень сильный. Но еще раз повторяюсь, еще раз говорю, снова напоминаю, браться делать тем людям, которые не посвящены, это все равно, что совершить самоубийство. Объясню почему. Потому что если вы это сделаете, вы на свое сердце привлечете очень сильную болезнь. То есть сердечную недостаточность, инфаркт. Это в лучшем случае. Всего хорошего. Я думаю, что вот этот ритуал пригодится тем людям, которых я считаю своими коллегами. Их очень мало, но они есть. В простонародье они назывались товарками. То есть люди, которые торгуют тем же товаром, грубо говоря. Ну, так назывались. Никуда деваться. Это народ. Народ, если решил, назвал, это на века. Всем удачи, спокойной ночи.